25 ноября. Сегодня ночью, всю ночь шел дождь. Пономаренко потоплено. О, я даже здесь и не пройду. Однако. Глубоко? Не, я не пойду. Куда-нибудь в ямку сейчас как забурюсь. Ой, волны, как на Черном море. Даже здесь была вода. Ленина 203Е. Новые дома. Грязюка. Сюда вот вода заходила. Как быстро сходит, правда. До 5 часов утра сильно шел дождь. Прямо сильно, безостановочно. Вот она вся грязь тут. Вода. Так, откуда-то прет водичка вон там. Колодец, что ли, какой-то. Ой, не пойду туда. Еще провалишься. Река разлилась. Там вон мост начинается. И доходит до сюда. Но около домов нету. Воды нету. Еще не поднялась, вот она только пытается подняться. Ну, очень-очень дожди такие были всю ночь. Вчера 24-го нормально было, я гуляла, река еще нормальная такая, разлившаяся была, но не так, не столь. А сегодня ночью всю ноченьку дождик барабанил. Утро 25 ноября. Тепло, 14 градусов плюс река. Наша река Псикупс вышла из берегов, конечно. Подошла к домам, но дома нормально, подвалы сухие, видимо. А вот эта вот бытовочка. Какая-то бытовочка, здесь щебень добывали, экскаватор стоял. Все затопило. Вот здесь вода была. О, докуда доходила, почти до дороги на объездной, около заправки. Вот эти три дома на объездной подтапливают. Такие вот дни сильно, сильно дождливые. Вот она, водичка рядом. Насосы работают, значит, вода зашла. Вода. А там магазины, все вечно у них топит. Ой-ой-ой, как они живут. Вот она. Вода-то была прямо тут. Все в воде, весь подвал в воде. Представляете, как же они в такой сырости-то живут. Вот мои следы, грязь, значит, здесь была вода.
да, весь подвал, весь в воде. Как жить в такой сырости? Это же и грибок, и комары, и всякие мошки-бошки. Не знаю. Здесь вот вода подошла на объездной, но еще высоко здесь. Здесь не топит, ни ледовый дворец не топит, ни жилой комплекс «Царское село» обычно не топит. Солнечный берег. Сухо. Сейчас к речке подъедем. Дома на Солнечном берегу, улица «Солнечный берег», стоят на берегу реки, но все здесь обошлось. Вода сюда еще не доходила, а высоко. Вот она. 17 градусов. 25 ноября. После дождя потеплело. Погодка прекрасная.